Поговоримо про найважливіше з Романом Світаном. Пане Романе, добрий вечір. Вечір добрий, бажаю. Всім здоров'я, пане Романе. Маємо насичений день вівторк Але перед тим, як ми почнемо з вами нашу тут розмову, ми не забуваємо про наші традиції та звертаємося спочатку до наших глядачів, які просто зараз дивляться це відео. Поставте цьому відео лайк наперед, якщо не сподобається в кінці забирайте, Напишіть от прямо зараз в коментар звідки ви нас дивитесь, Ваше місто все читаємо, все бачимо. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що це допоможе просунути ті меседжі, які ми сьогодні будемо обговорювати. Це в свою чергу дуже важливо. А пане Романе починаємо. Ми з найцікавішого про те, що з'явилося відео моменту падіння ламків від роботи російської так званої ПВО на пляжі в Сеосополі. Ми зараз це відео покажемо, бо воно насправді неймовірно. Ймовірно, працювала ракеты «Атакамс» в Криму. Водночас в Пентагоні тут пана Романа запевнила, що удари по Криму а... Вони прокоментували так, що якщо росіянам не по не, не подобається, хай припинять війну, і хай росіяни повертають суверенну територію України, а не водять туди свої війська без потреби. Тут хочемо почути, пане Романе, вашу аналітика з приводу того, яка саме ракета це могла бути, та як би ви в цілому оцінили серію останніх бавовнув в Криму. Ну, судя по разрывам, это часть, как минимум, часть суббоеприпасов типа М-74. То есть они примерно так взрываются. Значит, это могла быть часть ракеты, сбитая или как-то перенаправленная россиянами типа м 391. Типа М-39-1 или любая другая часть любой ракеты с боеприпасами. Не факт, что это была, допустим, американская ракета, это могла быть какая угодно, включая и российскую в том числе. Здесь надо проводить определенную экспертизу. Ну, естественно, удар по ракете, если это была противоракета российской ПВО, а также части падали на Пляж. Потому здесь вопрос введения боевых действий. Это поле боевых действий. Вся оккупированная территория Украины поле боевых действий. Надо быть, ну мягко скажем, недалеким человеком, чтобы отправлять на, поле, на та, туда, где ведутся бои, отправлять туда со своих родственников, детей или самим ехать. Ну, это россияне, у них иногда такие моменты проскакивают но почему-то не едут в Волчанск или, допустим, в Бахмут. Вот их там не видно, по крайней мере, на отдыхе. Почему-то все прутся в Крым. Хотя сейчас в Крыму намного больше сыпется боеприпасов, чем на тот же Волчанск. Потому Здесь вопрос, конечно, к восприятию действительности россиянам. Хотя, с другой стороны, гражданские лица на этом военном, можно сказать, непотопляемом авианосце, которым является, с одной стороны, Крымский полуостров украинский, это тоже некоторый нонсенс. То есть там не должно быть гражданских вообще. Раз это военный российский объект, они его заняли, они его захватили, и расположили там около уже 200-250 стационарных военных объектов, использовали, использовали около 150 старых советских и еще до сотни дотя, дотя, дотянули туда российских. Потому перемешку военные объекты с гражданским населением, которые россияне пытаются увеличить плотность его, то есть, скорее всего, прикрывают военные объекты, прикрывают увеличивающимся... Напливом російських гражданських ліц ну это з точки зоріння воєнної юриспунденції та воїнське приступлення, тобто прикривати воєнний об'єкт гражданським насілленням. От побачимо, що курортний сезон як живий щит, і по суті гарячі тури ось цю фразу набирає не тільки. Переносного, але й прямого значення Пане Романе на харківському напрямку знищено два панцирі С-1 аеророзвідниками третьої бригади оперативного призначення Спартан. Ще до цього українські військові ракетним ударом знищили ракетний російський зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» на Донеччині. Фото ураженого комплексу опублікували в телеграм-каналі Шпіона», який здебільшого функції виконує. чтобы вы пояснили, просим, вот этот российский ЗРГК и насколько за последние несколько дней втрата трех панцирей для оккупанта есть сутью? С точки зрения выполняемых задач довольно-таки неплохой комплекс. То есть там, там хорошая система слежения, там хороший радар стоит. 12 ракет одновременно могут использоваться, то есть зарядка идет около 12 ракет. Дальность этих ракет, это а малая дальность комплекса. 20 километров, то есть в радиусе 18-20 километров они могут уничтожать объекты в воздухе. В основном это аэроцели, в основном аэроцели. Против баллистики он не, не сможет работать, но против аэроцели довольно-таки неплохой комплекс. Плюс, плюс две пушки, которые работают в режиме зенитки, 4-х километровый радиус, могут прикрывать. Та, те же аэроцели, это могут быть и ракеты, и, беспилотники разного уровня. Потому комплекс сам по себе довольно-таки успешный. И уничтожение этого комплекса – это такая серьезная, серьезный задел в дальнейшем выполнении задачи завоевания превосходства в воздухе. То есть наши, наша спецура – выполняет эту задачу в основном для наших дальних средств поражения. То есть для самолетов, которые будут в ближайшее время выполнять боевые задачи в воздухе, для ракет, для тех же, для тех же дронов, потому важно их уничтожать. Но это все-таки малой дальности зенитно-ракетно-пушечный комплекс, который россияне могут в больших количествах производить. То есть они их десятки производят в год. И количество уничтоженных зенитно-ракетных комплексов такого уровня, оно должно насчитывать ну, хотя бы до десятка в месяц. Ну вот у нас, в принципе, в эту цифру мы сейчас попадаем. Перед тим як ми перейдемо до наступної теми. Ми нагадуємо нашим глядачам, що і ви є учасниками цього стріму. Тому будьте активними в чаті напишіть своє місто. Звідки ви нас дивитесь, бо це дуже важливо. Поставте лайк цьому відео. А ми тим часом, пане Романе, перейдемо до ситуації на фронті, бо маємо і хороші і навпаки не дуже новини. Почнемо з того, що українські сили контратакували росіяни, відновили деякі тактичні позиції на північний схід від Харкова. Хороша новина. Але водночас маємо і не дуже про те, що росіяни просунулися на сіверському та турецькому напрямках. Про це повідомило з посиланням на звіт інституту вивчення війни. Аналітика їх, що нині відбувається на цих двох напрямках, чи вдається нашим збройним силам стабілізувати ситуацію там? Паханькову, в принципі, все понятно. То есть то количество сил, средств у Росіян, которые були виділені на эту операцію, но оно конечно. Ано в принципі буде закінчуватися і. наше противодействие вынудит россиян либо отойти, допустим, за пределы границы, либо зарываться, что они уже начали делать в районе Волчанска. Мы это уже видели. Потому бои на Харьковском направлении, в принципе, прогнозируемые и прогнозируемые поражением россиян на этом направлении. Ближайшие там несколько месяцев, может быть. А вот действия россиян на Восточном фронте тоже, в принципе, прогнозировано. Мы с вами об этом проговариваем уже не один месяц, о том, что даже Харьковское направление оно было и создано россиянами для того, чтобы уменьшить плотность войск наших украинских на Восточном направлении, чего они, в принципе, этим маневром и добились. Мы вынуждены были перебросить, перебросить несколько бригад на Харьковское направление, перебросить туда резервы, которые предназначались для Восточного фронта, потому начали просаживаться, то есть проседать по некоторым направлениям последние вот несколько моментов. Это район Очеретина, район Торецка и район Сиверска. Ну, в, Сиверске, в районе Сиверска, в принципе, россияне постоянно пытаются нас поддавить. Там знакопеременные все-таки работают механизмы и иногда мы их поддавливаем иногда они у нас это давние там бодания так называемые это тактические операции которые проводятся нашими войсками и российскими в том числе там они больших по крайней мере большой проблемы не несут а вот район таецкого очень опасен сейчас россияне начали проводить мероприятия по выдавливанию нашего гарнизона из Торецка. По некоторым позициям они, у них такая положительная динамика, причем довольно-таки опасная до такой степени, что пришлось принимать решение об эвакуации из Торецка гражданского населения, причем принудительной эвакуации, так как российские войска, российская артиллерия уже может непосредственно работать по этому городу, а там несколько тысяч человек еще осталось. То есть довольно-таки сложная ситуация, хотя если будет достаточное количество сил, средств на этом направлении под Торецком, Торецк сам по себе это высота, которую можно удерживать с достаточным количеством боеприпасов, я думаю, будет принято решение как раз по купированию ситуации в районе шумов, дружбы, там, где россияне попытались продвинуться на Торецк, и мы, в принципе, Не увидим дальнейшего розвитку ситуації именно в этом направленні опасне. Основна опасність на Восточном фронті это Черетинское, Кураховское направление з общим движением в сторону покровска пане Романе про новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки для України на суму 150 мільйонів доларів може бути оголошений. Сьогодні, вівторок, 25 червня наголошу, що може бути, однак допомога не буде включати касетні боєприпаси. Про це агентство IP на умовах анонімності повідомили американські посадовці. Пише про це європейська правда. Чому ймовірно цей, в цей пакет можуть і не входити касетні боєприпаси, та що може потенційно увійти в цей американський пакет військової допомоги на суму 150 мільйонів доларів. Ну, у нас, в принципе, косметники американские трех типов были. То есть это 155-е снаряды, мы их, в принципе, используем до сих пор. Это ракеты М-39 «Атакамсы» для «Хаймерсов» с дальностью в 100 миль. Это ракеты М-39А1 с дальностями в 300 километров, тоже кассетные. 39-е Три – тридцать девятый, это 950 где-то особые припасы в М74, а М39 и 1 это 275 суббоеприпасов такого же уровня. И если мы, допустим, перестанем получать кассетные боеприпасы, то нам надо будет увеличить количество осколочно-фугасных ракет. То есть если это будет замещение кассетников, осколочно-фугасными боеприпасами. Ну, в принципе, это неплохой ченч в этом смысле, только оно должно быть увеличено, то есть количество должно вместо одной кассетной ракеты надо хотя бы 5-7 осколочно-фугасных боеприпасов. И, в принципе, такого, такого рода замена может привести все-таки к работе наших войск по тому же Керченскому мосту. К осколочно, вернее, кассетным боеприпасом его вывести из строя практически невозможно. А вот осколочных фугасных Допустим, два-три десятка, два три десятка ракет э, Атакамсов М-48, допустим, осколочно-фугасные, 225 килограмм в одной ракете. То есть э, может, можем нанести вот, довольно-таки серьезное поражение Керченскому мосту. И в принципе эти 300 километров, они практически накрывают э, всю оккупированную часть Украины. То есть мы по дальностям попадаем. Но если нам разрешат работать по российской территории, то это включает в себя как минимум пять областей: Ростовскую, Воронежскую, Курскую, Белгородскую и Брянскую. То есть мы сможем еще и отработать по этим областям, а там около полтора-два десятка аэродромов российских расположены, из которых взлетают российские самолеты. Потому если такой будет та, такая именно такой change, то это было бы неплохо. Но вот само по себе количество выделенной помощи, оно практически уже в 10 раз меньше, чем стартовая. Помните, полтора миллиарда стартового было выделялось, а уже в 150 миллионов. Потому здесь идет такая, мягко скажем, деградация по, по цифрам. Хотелось бы ее все-таки не видеть. То есть оптимальный вариант вернуться обратно к тем цифрам, которые были стартовые. Нам где-то надо для того, чтобы удерживать фронт и готовиться к контрнаступательным действиям по миллиарду долларов в неделю. В виділять є та в принципі ті цифри, які можуть бути виділені із 60 мільярдного бюджету, якщо їх перерозділить із того бюджету допомоги, який американці нам виділили на этот год, от якраз пана Романа про військову допомогу від сполучених штатів хочу вас більш детально попитати, але в геополітичному плані. Бо маємо насправді тривожну інформацію від сполучених штатів Америки про те, що два ключові радники Трампа представили йому план припинення війни Росії в Україні в разі його перемоги на президентських виборах. Е, і він передбачає надання Україні військової допомоги тільки в тому разі, якщо Київ вступить в мирні переговори з Росією. Про це повідомляє видання Ройтерс. Е, Пана Романе, поясні. Будь ласка, як нам треба сприймати такі новини, які з'являються все частіше на жаль, в західній пресі, Та насколько это все-таки тревожные сигналы для наших избранных сил Украины? Ну, скорее всего, не только украинского политического руководства не сложилось с советниками, которые потом убегают с территории э, республики. Э, я думаю, та же самая картина и с советниками американского политикума тоже может не сложиться, если они начнут советовать какую-то билиберду, типа вот такой, как, о которой мы с вами сейчас говорим. Дело в том, что советник это все-таки даже не должность, то есть это такой статус наушника, не более того, который выполняет определенные задачи, сформируя какое-то свое мнение и дальше подавая на рассмотрение. Не более того. Поэтому надо так к этому и относиться. Вот сколько людей, столько мнений, сколько советников, столько мнений. Ну а президент или ответственный политик или уже руководитель, он будет принимать решения согласно обстановке, а не согласно тех советов, которые некоторые советники видят, или их точка зрения. Хотя она, конечно, иногда учитывается. не будет такого рода действий, и я не думаю, что даже Трамп, придя к власти, будет рассматривать такие, такие варианты. Дело в том, что американская демократия – это довольно-таки серьезная система противовесов, сдерживающих факторов или, допустим, механизма управления со стороны как раз демократического общества, которое не даст возможность одна, одна особно принимать какого-то рода решения. Я думаю, вот даже если это и будет Трамп, то американское общество, американский Конгресс даст возможность дальше продолжать нам боевые действия, причем успешные боевые действия против угрожающей на данный момент уже всему миру России, а тем более после того, как Россия Заключила договор з Северною Кореей. То есть это такая ось зла в оси зла, если так можно говорить, имея в виду расширенное это сообщество Росія, Северная Корея, Иран и Китай. Ну и Лукашенко там рядом на придачу. Пане Романе, про э, приємне також про. Посилення нашої протиповітряної оборони Іспанія передала Україні другу партію ракети до Петріот. Про це повідомляє видання ЕФЕ, і також пакет допомоги, включає другу партію бойових танків Леопард, різні типи боєприпасів, системи боротьби з дронами та багато іншого. Але Тут більше про захист нашого неба, як ми бачимо, то робота над питанням посилення української протиповітряної оборони не припиняється. Які країни за останній час, якщо, якщо підсумувати, погодилися поставити Україні додаткові ППО та ракети до них, враховуючи їх попереднє не досить позитивне рішення щодо цього. Ну, испанцы красавцы в этом смысле, то есть это, это, можно говорить уже уверенно. Испанцы, испанское правительство, испанская корона в том числе, там еще остались и, это, и этот прослой, прослойка управления. Да, Довольно-таки участливо подошли к нашим бедам и нам помогают ну, с первого дня войны буквально. Передачи испанским правительствам нам первых партий «Хоук», если кто-то помнит, то как раз испанцы практически все свои «Хоуки» нам передали, передали это зенитно-ракетные комплексы, которые, которые сменил в свое время «Петрио», то есть которые стояли на боевом дежурстве и до сих пор по некоторым странам стоят в той же Турции на боевом дежурстве. То есть неплохие комплексы. И вот Испания удерживает такую, я бы сказал лидерство по, ну, по крайней мере, по пакетам, по передаче именно в, в, этой, в этом направлении, ПВОшном, удерживать лидерство в том числе в информационном поле. Мы благодарны, конечно, и правительству, и народу Испании, испанской короне за такое участие. Э, в ракеты очень важны, это расходный материал. Испания сейчас начинает производить ракеты ПАК-3 к э, Патриоту, тут понимая, что это расходный материал и, в принципе, по большому счету правильно делает. Для, для, даже для собственной безопасности, как таковой, или восстановления некоторых, э, э, не, некоторых потерь когда, при передаче нам. Те, те же танки, которые передает Испания «Леопарды» вторые, неплохо все показали, и, в принципе, нам парк пополнять танковый однозначно надо. Там еще есть несколько позиций, которые испанцы будут передавать. Но основное, это, конечно, противовоздушная оборона. И в этом пуле наших помощников в противовоздушной обороне можно выделить Нидерланды, можно выделить Германию. Одна из таких основных тоже стран, которые нам помогают, это Франция, это, это Италия СМТ, вот последние СМТ, которые будут передаваться. Это как раз Италия забрали, забрала у Словакии и нам передаст. Это Румыния, которая отдаст один свой патриот. Я думаю, Польша тоже пойдет по этому пути, по крайней мере, могут дать в аренду, там есть одни механизм, некоторые механизмы для прикрытия. Бельгия, Дания, то есть по большому счету у нас такой серьезный пул, помимо этого англосакские страны, то есть и Англия, и Соединенные Штаты, США, я думаю, тоже найдут хотя бы какой-то механизм выделить нам хоть 10% от своего парка, а 10% — это ну, 5-6, как минимум, этих такого рода комплексов. Надежда есть еще на Израиль. Но для этого надо довольно-таки серьезно работать нашим дипломатам. Израильтяне сейчас сняли с боевого дежурства 8 патриотов, 4 уже в складском состоянии, так сказать. То есть уже переведені на склади, то єсть куди роботи, есть з есть ким разговаривать. Я думаю, в этом году у нас появится достаточно серйозний і одна нова прослойка именно такого, такого роду ПВО. Крас пане Романе про те, як ми отримуємо зокрема і артилерію, і можливо, в е, скоро будемо отримати проти оборону. Хочу вас більш детально попитати, бо маємо інформацію про те, що в Україну провела перша партія боєпропасів, які були. Закуплені в рамках чеської ініціативи, хороша те, що вона насправді для нас, чия нині брак артилерії? Я тут маю на увазі і снаряди, і стволи, про які ми теж з вами часто говоримо. Та, от основне питання до вас: чи можуть, наприклад, наші партнери масштабувати цей очевидно успішний кейс чеської ініціативи? Ну, дело в том, что чехи не производили снаряды. Чехи договорились о закупке снарядов, причем некоторых это старые советские, 122 -го, 152 -го калибра. Они нам тоже нужны, у нас достаточное количество стволов и есть возможность их менять. Ствол это, это такой же расходный материал, то есть как в принципе снаряд есть определенное количество выстрелов на один ствол до замены, и дальше идет замена, то есть стволы меняются постоянно. С 155 в том числе, потому чешская инициатива здесь больше она финансовая, чем производственная. Единственное, что где чехи нам помогли в производстве, это довести до ума эти старые снаряды, ну то есть их надо было перебрать, может быть, по некоторым позициям, доработать, и чехи справились с этой задачей. Но основная задача все-таки была финансовая. И вот это сейчас эта первая партия, по крайней мере, 180 тысяч снарядов, опять же, первая партия, она сейчас уже начала заходить в войска. Много оружия, много не бывает на линии боевого соприкосновения, потому будем мы постоянно слышать о недостатке стволов, а тем более в контрбатарейной борьбе гибнут же не только российские стволы, наши тоже гибнут. То есть у нас есть определенные потери, которые надо постоянно восстанавливать, не только помимо того, что их надо менять, сами по себе стволы через определенное время, надо еще потери восстанавливать уже целыми комплексами. Потому хотелось бы, конечно, услышать в некоторых позициях по передаче нам этих пакетов помощи как раз и артиллерии. Давно, кстати, по артиллерии не было никаких обозначений. То есть вот одна из таких мощных поставок, помните, арчеры когда-то шведы передавали, и в принципе после этого там были маленькие поставки, там, ну, Богдан, это наша Богдана, которую мы сами производим, Цезари были поставки, ну, а так серьезных поставок артиллерии не было. Сейчас может быть открыться довольно-таки неплохой кейс по отношениям с Южной Кореей, с Японией, особенно с Южной Кореей давно уже в Южной Корее закупают некоторые э, в части э, в артиллерии э, поляки. Довольно-таки неплохой бизнес получается, то есть они собирают так называемые гибридные машины. Нам это, они тоже у нас работают, они еще и на, на продажу идут. То есть нам надо также настраивать производство с Южной южнокорейцами. Сейчас как раз окно возможностей, оптимальный вариант, когда Северная Корея бросилась в объятия Москви і здесь Южної Корея, конечно, может нам помочь. Віримо в це, і що будуть позитивні рішення не тільки по боєприпасах, але й похідних по артилерійських установок. І поки до нас прибувають перші партії боєприпасів, у когось там ці партії боєприпасів. Злітають вгору. українські розвідники 25 червня 2024 року уразили польовий склад боєприпасів ворога в Ольховацькому районі Воронської області Російської Федерації. Про це повідомили в головному управлінні розвідки Міноборони України в телеграм-каналі. Якими є наслідки цієї атаки з того, що відомо публічно, та що могло прилетіти на територію Воронської області. Это непосредственная работа армейской разведки. Вот, это конкретно то, что должна делать разведка на территории противника, то есть, отслеживать механизмы передачи вооружений, складирования, то есть, определенное компактное нахождение техники, личного состава, а особенно боеприпасов, для того, чтобы обеспечить невозможность их работы по нашим позициям, их лучше уничтожить, ну, оптимальный вариант вообще их уничтожать в точке производства. То есть, но в основные производственные мощности у россиян за Уралом мы пока туда еще не достаем. Но в местах складирования для этого надо вычислить склад, понять, какое количество боеприпасов, как к нему подойти и как его уничтожить. Вот этим занимается Главное управление разведки. Оптимально им заниматься, конечно, в паре с силами спецопераций, пока это разорванное тело, я думаю, в конце концов не соединятся. ССО надо отдавать под управление Главного управления разведки, тогда вот таких складов, уничтоженных за ниткой на территории России, будет намного больше. Молодцы ребята, отработали, то есть ГУР, как всегда, на высоте. Пане на самом конце оставила тоже хорошую новость, яка я уверен, точно рту окремого лайка от наших лидеров, о что МКС видав ордер на арешт ексміністра оборони Росії Сергія Шайгута, начальника Генштабу Єрасімова. От Хочемо почути теж вашу аналітику з цього приводу, і що це означатиме на практиці? Десять років вже в Міжнародному головному суді лежать наші. дела по Донбассу в свое время, по изоляции, по заходу россиян на Донбасс, по бучам в Донбассе, Их там с десяток буч на Донбассе, так вот о них не только там украинское общество не знает, мировое не знает, и МУС об этом зная, но ничего практически не делает. Потому все эти Э, мусовские потуги, по крайней мере, да, с раздачей э, этих э, не, некоторых э, позиций. Вот мы сейчас видим, одна из них – это э, выдача ордера. Но это только начало какого-то процесса, который, может быть, когда-то к чему-то приведет. Но к этому времени, когда это все приведет, мы же видели, сколько мус мучился э, с э, подбитым Боингом, опять же, в 2014 году и с погибшими больше 300 гражданскими лицами, которых убила российская военщина на, на Донбассе в свое время. Так это, это сколько? Не 8 лет и толка, так все равно осуждены не были практически никто из основных зачинщиков всех этих дел. Потому раздача такого рода повесток или там допустим ордеров это на данный момент ни о чем это абсолютно не приведет к защите допустим или уменьшению жертв украинского народа приведет и защитит украинскую украинскую нацию украинскую государственность уничтожение российских войск и уничтожение, прямое уничтожение зачинщиков. То есть это как раз и тех, кто руководит. Вот если бы уничтожили, допустим, того же Шойгу или того же Герасимова вместе с Путиным какими-то методами, вот это бы привело к остановке боевых действий, к уменьшению потерь и к уменьшению смертей а бумажки пока еще никого ничем не прикрыли. Это больше какая-то пиар-акция, ну, после 10 лет бездействия МУСа. Надеяться на то, что они что-то еще где-то когда-то могут сделать, ну, точно не стоит, это просто отвлечение внимания. Оптимальный вариант – это работа наших спецслужб по уничтожению российских оккупантов. Вот это оптимальный вариант на ближайшие там, 10 лет. Пока Мус этими буде носитися, з этими е, документами ліс по попиткою арестувати шайгу з Герасімом. Я думаю, їх уже зачистять наші спецслужби. Романе. Ми традиційно дякуємо вам за цю змістовну розмову. Дякуємо. Дякую за вашу аналітику, за ваші прогнози. Я нагадаю, Роман Світан, льотчик інструктор полковник з Української армії. Традиційно відповідає на новоніше питання цього дня. З вами був Дислав Соловйов, Ольга Білан. Прямо зараз поставте цьому відео лайк. Напишіть звідки ви нас дивитесь, в ваше місто. От прямо зараз напишіть, підпишіться на наш ютуб канал, та забаром побачимось в ефірі на ну, 24-му.